Всем привет! У вас до сих пор нет печатной машинки для денег? Тогда вам просто необходимо посмотреть этот ролик до конца. Итак, начнем. Давайте для начала попробуем напечатать, допустим, 1000 рублей. Вы только посмотрите, почти как настоящее. А теперь, чтобы не мелочиться, напечатаем 5000 рублей. Ну вот, еще совсем тепленькая и даже краской свежей пахнет. А теперь мы расскажем, как можно собрать такой печатный станок из самых простых материалов у себя дома. И для этого нам понадобится небольшой брусок, деревянная линейка, пластиковая труба, черный полиэтилен, скотч, пара гвоздей, черный маркер, несколько саморезов, клей, сверло 3 мм и дрель. Ну что ж, давайте приступим к сборке.
А теперь настало время раскрыть секрет этого фокуса. А секрет заключается в том, что мы заранее при помощи ручки, которая находится с обратной стороны, наматываем под полиэтилен на трубку настоящую купюру. И так как полиэтилен черный, купюру не видно. Затем, когда мы наматываем таким же образом бумагу с другой стороны, появляется спрятанная нами купюра, и поэтому создается впечатление, как будто бумага превращается в деньги. Таким же образом можно подменять купюру, например, засовываем в печатный станок 1000 рублей. И когда прокручиваем, на выходе получаем 5000 рублей. Вот таким интересным фокусом вы можете удивить своих друзей и коллег по работе. Оставайтесь с нами, впереди еще много интересного, и подписывайтесь на наш канал. А также вступайте в нашу группу ВКонтакте, ссылка в описании.